Всем привет! Сегодня мы будем рисовать котов-воителей. Да, будем рисовать котов-воителей. И для этого нам, блестки нет, нам не обязательно. Нам нужны такие круглые типа штуки. Ну, поняли. Стерка обязательно и карандаш. И, конечно же, бумага. Я рисую под книгой, потому что я на кровати, у меня телефон на зарядке. Ладно, будем приступать. Это неудобно. Сперва надо рисовать круг вот так. Сейчас, подождите. Вот таким образом. И сейчас мы будем рисовать туловище. Это просто голова. Такая круглая голова. У вас обязательно должно быть все круглое. Ладно, сейчас, подождите. Вот так, это грудь. И тут точно такой же круг рисуем. Сейчас, подождите. Вот. Подождите. Стиру вот это вот. Блин. Подождите. Вот так. Так, и потом рисуем шею. Это я вам покажу, потому что для этого нужна одна рука. Ну, надо... Сейчас, подожди. Я вернулась, просто там кое-что было. Ладно. Главное, чтобы получилось немножко потолще. Так вот. Так вот. Ой, блин, извините. Так. Потом рисуем вот так. Ну, в принципе, легко рисовать. Ну, вот такая шея, наверное, пойдет. Поближе вам покажу. Так вот. И рисуем живот. Животик. Блин. Я вообще на телефон смотрю. Я же на телефоне снимаю, а не на камере, как все, блин. Ладно, подождите, сейчас нарисую. Вот, нарисовала. Блин, у меня вот эта спина не получилась немного. Сейчас я подправлю. Так, немножечко. Сейчас надо вот это вот все стереть. Пускай будет. Это специально так. И теперь рисуем вот так вот. Это нога. По-моему, ступня длинная получилась. Сейчас, подождите, сейчас нарисую. Вон, наверное, уже вот так. Запомни, сейчас я вам покажу, как вот это сделать кое-что. Не так, вот так прям. Вот так вот, смотрите. Так, еще одну лапу, чтобы сделать. Вот. Сейчас я стиру поменьше делаю. Вот так, я еще вторую нарисовала. И теперь рисуем задние ноги. Точно так же, только вот так вот. Так, чтобы видно было. Так, вот. Некрасиво у меня получилось. Нога. Наверное, вам немножко мутно, а у меня всегда такое. Одной рукой неудобно рисовать. Еще вторую рисуем. Вот так вот кошку рисуем. Я еще и волка умею рисовать, но у меня вообще получается, как только голова получается. Ноги так не очень получается, ну ладно, вы поняли. Так, потом уши рисуем. Уши.
Я, наверное, грустную нарисую. Ну, серьезно. Блин. Сейчас, подождите. Сейчас я вам покажу. Блин, черт, извините. Блин. Сейчас, подождите. Не очень получается одной рукой рисовать ухо. Блин. Ну, это когда она веселенькая, вот так можно нарисовать еще. О, я нарисую грустненькую. Подождите 5 минут, пожалуйста. Нет, не 5 минут. Сейчас я покажу, как еще рисовать вот это вот. Так вот. Че похоже на собаку, а не на кошку. Ну ладно. Так. И глаза, сейчас, подождите, я нарисую нормально ухо. Нарисовала. Я просто вот так грустненькую нарисовала. Блин, мне так мутно. И ушко так нарисовала. Сейчас будем рисовать глаза. Так, подождите. Рисуем сначала вот так вот. Потом рисуем вот так вот. Вот так. Блин, сейчас. Так, глаз нарисовали. Если хотите, можете вот так челочку нарисовать. Хотите, можете волосы вообще нарисовать. И челочку просто нарисую. Мне, наверное, вообще не нравятся мои видео. Мне больше нравится вообще. Так. Вот так вот. Ой, я, блин, забыла кое-что. Хотите девочку нарисовать? Вот вам ресницы. Сейчас будем рисовать хвост. Рисуем сначала вот так вот. Сейчас, подождите. Я кое-что там вот так нарисовала. У нас же там типа, ну вы поняли, короче. Так, сперва рисуем, а потом еще вот так уже рисуем. Блин. Вот так вот. Чтобы покороче не было. Чтобы покороче не было хвост. Вот так вот. И теперь все эти вот линии, там все штуки стираем. Блин, извините. Сейчас я стираю. Ну вот, я стерла. Вот так у меня получилась кошечка. Ну, котов очень легко рисовать. Наверное, некоторые умеют рисовать. Вот я ротик открытый сделала. Наверное, все умеют рисовать. Наконец-то я создана в этом мире. Наконец-то. Это она болтала, если что. Ну ладно. Рисунки не разговаривают, это ведь я с ней разговаривала.
Ну ладно, если вам понравилось, лайкайте, подписывайтесь, пишите в комментарии, очень было хорошо. Всем пока. Вы были на канале Милли Фортен. Всем пока.